О, пришли в лес с собаками и Матвеем. Да сиди, я тебя не буду снимать-то. Вот тут и мелкий с нами бегает. Матвей убежал. Вот ноги его. Пьем чаек, едим картошку печеную. О, красотища, вкуснотища, такая поджаристая. Серый он смотрит, взгляд не отводит. Вот, а вокруг лес. Вот такой вот. Уже темнеет. Сейчас поедим, пойдем домой. В лесу тихо, хорошо. Чапа у нас сейчас бегала, лаяла на кого-то там по деревьям. То ли белка, то ли птичка какая. Мелкий он ест и картошку, и хлеб. Все ест. Молодец.